Мы уже прочитали все 4 странички нашей книги без слов. Но у нас остался еще один цвет. Это зеленый. Зеленый цвет означает возрастание, рост. Если растение зеленое и оно растет, значит оно живое. Но сегодня мы говорим не о физическом росте, а о духовном. Когда ты понимаешь, что ты грешник и просишь Господа Иисуса забрать твои грехи, Он исполняет твою просьбу и дает тебе свое оправдание. С этого момента ты получаешь новую жизнь, потому что Бог, Святой Дух, живет в каждом человеке, кто принял Господа Иисуса как личного Спасителя. Святой Дух делает тебя таким человеком, каким хочет тебя видеть Бог. Библия рассказывает нам о мальчике Тимофее. Его мама Евника и бабушка Лаида посвящали много времени тому, чтобы учить Тимофея Божьим истинам. Но незнание Библии сделало Тимофея христианином. Однажды Листру, город, где жил Тимофей, посетил апостол Павел. Он рассказывал жителям о великой Божьей любви к грешникам, о том, что Бог послал своего единственного Сына Иисуса Христа на землю, для того, чтобы Господь Иисус умер и воскрес, чтобы спасти грешников. Тимофей внимательно слушал апостола Павла и поверил в Божьего Сына. С этого времени начались постепенные изменения. Тимофей стал возрастать в Господе Иисусе. Другие люди стали замечать перемены в Тимофее, что изменились его слова и поведение. Таким образом проявлялась его новая жизнь. Через некоторое время Листру вновь посетил апостол Павел. Христиане рассказали Павлу о Тимофее. Павел предложил Тимофею путешествовать вместе с ним, рассказывать другим людям добрую весть о Господе Иисусе. Конечно, будет нелегко. Юноше необходимо было принять важное решение, и он согласился пойти вместе с Павлом, ведь это была Божья воля. Павел и Тимофей начали трудиться вместе. Они путешествовали и много проповедовали. Люди верили доброй вести. Христиане собирались для того, чтобы изучать Слово Божье. Возникали церкви. Позже Павел попросил Тимофея взять на себя руководство церковью в Ефесе. Тимофей действительно нужен был христианам этого города, чтобы обучать их и помогать возрастать в Господе. Апостол Павел ободрял Тимофея своими письмами. Такие письма есть в Новом Завете. Они называются первое и второе послание Тимофею. В этих письмах Павел указывал Тимофею на то, что может ему помочь возрастать в Господе Иисусе. Хотя оно было написано для Тимофея, оно также важно для тебя и для меня. Когда Павел писал, он знал, что Тимофей поверил в Господа Иисуса, получил спасение и оправдан перед Богом. Но если ты не поверил в Иисуса, не получил прощения грехов, то ты не можешь возрастать в Господе Иисусе. Только тем, кто принял Иисуса Христа как личного Господа и Спасителя, Бог дает новую жизнь. Тогда ты можешь начать расти в Нем. Павел писал Тимофею, чтобы он внимательно читал и изучал Библию. Через нее Бог говорит с нами, и каждое слово в Библии очень важно. Когда Бог дает тебе новую жизнь, Святой Дух поселяется в тебе, и Он поможет тебе понять Библию. Апостол Павел просит Тимофея молиться. Если ты христианин, Бог хочет, чтобы ты разговаривал с Ним. Ты можешь говорить с Ним о том, что происходит в твоей жизни, о том, что у тебя получается хорошо или плохо. Очень важно разговаривать с Богом каждый день. Также важно рассказывать другим о Господе Иисусе. Книга без слов может помочь тебе в этом. Становясь христианином, человек не становится совершенным во всем и иногда может грешить. Это омрачает дружбу с Богом.
В таком случае необходимо рассказать Богу о грехе и попросить у Него прощения. Бог обещает простить. Павел также говорил в своих письмах о том, что христианам необходимо встречаться с другими христианами для того, чтобы вместе познавать Господа, слушать Божье Слово, поклоняться Богу и ободрять друг друга. Павел еще много писал, чтобы помочь Тимофею возрастать в христианской жизни. Бог хочет, чтобы ты возрастал, но расти может только тот, кто жив. Имеешь ли ты настоящую жизнь? В Евангелии от Иоанна говорится: если ты поверишь и доверишь Иисусу Христу, то ты не погибнешь, а будешь иметь вечную жизнь.